Слава Иисусу Христу! Я очень рад за тебя, Наталья, рад за твоего сына. Просто супер. И вот видите, Бог просто подтверждает через такие свидетельства то, что в Библии написано, это есть истина. И написано, что ранами Иисуса Христа мы исцелились. Кто поверит Богу, кто примет Иисуса Христа как своего Господа Спасителя, тот станет счастливым и свободным человеком и будет видеть Божьи чудеса в своей жизни.